Всем привет, ребята, и сегодня у нас новое видео, и сегодня я буду открывать пас летнего обновления в MM2. Я открою до оранжевого эффекта, и вот эти вот 4 еще штучки я открою во второй части. Мы сейчас будем покупать, мне очень страшно. Так, ну что ж, ребята, вы готовы? Я боюсь. И я купила, ребята, я купила это все. Ну что ж, сейчас будем все рассматривать. Первое, это у нас вот такой нож листья, вот такой ножик, так, вот такой прикольный ножик. Дальше у нас идет вот такой ножик кокосовый. Так, ой, я была мардером, окей. Так, вот такой прикольный, в принципе. Так, открываем дальше. Вот такой нож наклейки. В принципе, такой простенький. Ну, кстати, прикольненький. Блин, волосы мешают. Ну ладно. Так, дальше. Ключ. Так, фламинго. Так, давайте ищем фламинго. Вот такой фламинго. Вот, мы его можем поставить. Ой, у меня прозрачный в руке фламинго теперь. Окей. Так, дальше у нас идет вот такой пистолет. Что это за название? Так, вот такой пистолет. У меня есть от него нож. Я бокс не открывала, это просто мне там я затрейдилась. Вот, у меня есть вот такой сет теперь. Сет. Так, дальше. Вот такой нож, пруд какой-то. Он прикольный. Он анкомоновский какой-то, короче, не помню, как он называется. Ну, такой, блин, волосы все загораживают. Так. Дальше опять ключик. Вот такой пистолет сода. Вот такой прикольный. У меня теперь есть сет. Дальше у нас идет эффект фламинго. Так, давайте. Вот такой эффект. Давайте. Вау. Кстати, мне к скину подходит. Вот такой. Так, дальше ключик опять. Вот такой нож лава. У него также есть пистолет, который из бокса. Кстати, вот так смотрится с фламинго. Эффект очень красивый. Вот такой ножик, короче. Эффект. Вот такой бумбокс. Мне никак его не показать вам, ребят. Так, дальше у нас ключик. Ребят, эффект, который я очень хотела. Акватик. Вот, давайте его оденем. Вот, посмотрите, какой он вообще. Отпад. Вообще, какой красивый. Вообще, ребят. Так, дальше у нас волейбольный мяч. Так. Такой волейбольный мяч. Посмотрите, какой он. Прикольный. Дальше у нас идет вот такой ножик поп-арт. Так. Вот такой ножик. Кстати, с этим эффектом вообще красиво. Так. Это вот такой эффект волна тепла. Так. Где он у нас? Ой. Вот. Офигеть, ребят. Как это красиво. Посмотрите. Это же вообще бомба. Капец. Так, ребят, еще мы сейчас боксы откроем. Ну что ж, у нас 4 ключа. Начинаем. Первая распаковочка. И у нас выпадает... О, нож. Ой, господи. Пистолет лава. Дальше. У нас выпадает... Хочу легендарку. Да блин, ну что это? У нас 2 ключа осталось. Ребят, вся надежда на них. Пожалуйста, давайте что-нибудь. Ну почти арт. У меня бы сет был. Так, и последний ключ. Пожалуйста. Да что это? В смысле? На этом все. Ждите вторую часть, где я буду открывать вот эти все ячейки, кроме Годли. Ну, всем спасибо за просмотр. Пока-пока.